Стоят сундуки древних книг. Остров-загадка среди моря стоит, Не виден простым морякам. Его отыскать тебе сердце велит, Судьбою ударь по рукам. У ветра морского, у чаек спроси, И разгони вороньё из тьмы и пучины, Фею спаси, жизнь! Нет, без нее. А Мне школа нужна, лес соглоим, залез. Я вас поставлю, поэтому вперед, лес поспешит на них. Ужасный пад, мой дом, агера. Это моя тайна, я объясняю это только вечером. А пока я, пожалуй, уйду в тень. лесами, водопады, сказочными ароматами и чарующей музыкой принадлежит миру фей. Его никто и никогда не может увидеть, потому что он хоть и находится в нашем пространстве, но всего на одну секунду впереди нашего времени. И только расплывчатые его очертания были видны многим путешествиям. Они его искали, он всегда ускользал из Последние десять лет островом правит принцесса Розалина. А до этого была грозная битва, в которой против светлых фей сражались служители темной стороны острова по главе со злобной Друидео. Силы света победили. Друидео заточили в высокую башню. Зачарованный остров оберегает священный отец. Он дает силы всем феям остров. Один раз в году, ровно на одну минуту, он появляется и расцветает. Так вот именно в эту минуту тот, кто первым прикоснется к волшебному цветку, может загадать желание, и оно обязательно исполнится.